Добрый день, YouTube, добрый день, наши подписчики. Друзья, сегодня у нас будет техническое видео, собственно, давно не было, есть о чем поговорить. В нашей группе, ссылочка на нее, кстати, внизу под видео по Сузуки, частенько задают один вопрос. Уже, знаете, последние лет 10 задают. Каждый раз отвечаем, но решили все-таки снять видео. Значит, вопрос этот какой? У меня в Гранд Витаре, соответственно, в JB кузове что-то стучит спереди. Значит, Кирилл Андреевич, покажи нам, пожалуйста, переднюю подвеску, и давайте мы ее сегодня подробно разберем. Значит, с чем мы имеем дело? Значит, у нас есть подрамник, вот он. То есть на этом подрамнике у нас собрана передняя ходовая и передний мост. Значит, что у нас дальше? Значит, дальше у нас есть амортизатор. Вот он, это стойка, выполненная по системе Макферсон, то есть, грубо говоря, амортизатор с опорной чашкой, на котором установлена пружина, верхняя опора. Есть у нас стойка стабилизатора, вот в данный момент она у нас представлена новая. Есть, соответственно, у нас приводочек. Покажи нам его отсюда. Приводной вал. Есть нижний рычаг, соответственно, и есть стабилизатор. То есть, по большому счету, на этом вся подвеска Гранд Витара заканчивается. Значит, есть категория людей такая педантичная, то есть, когда человек не любит, когда у него что-то неисправно. И давайте мы сегодня оговорим все те моменты, которые могут досаждать вам при эксплуатации вашей Витары по степени их распространенности. Кирилл Андреевич, так сейчас я немножко задеру, чтобы было проще показать данный момент. Покажи нам, пожалуйста, тогда сейчас, как это все выглядит снизу. Значит, что у нас является лидером хит-парада? Значит, ребят, самая распространенная причина стука, а стуки здесь бывают разные. Сейчас мы говорим вот в первой части о самых частых. То есть, когда вы едете по пересеченной местности, брусчаточка, трамвайная какая-то там, я не знаю, колея, то есть рельсы, что-то такое сопряженное, прилегающее. Значит, первое, Кирилл Андреевич, покажи нам, пожалуйста, втулку стабилизатора. Вот здесь, кстати, удачный пример, то есть видно, что втулочка у нас уже вывернутая, да? То есть вот она у нас уже прослаблена, и когда вы двигаетесь по неровной местности, по пересеченной, прут стабилизатора будет двигаться вверх-вниз. И, соответственно, как бы пробитая втулка, прослабленная, тонкая ее часть, вот здесь вот стоит металлическое полукольцо, вот я его пальцем трогаю, его видно, Кирилл? Да. Которая прижимает, фиксирует резинку. Вот этот стук вы будете слышать. Значит, как выглядит резинка? Значит, парни, новая резинка выглядит вот так. То есть вот это вот, сейчас давай я подсвечу. Значит, это втулочка стабилизатора. Это втулочка стабилизатора от 2.4. Значит, совершенно не важно, ребят, 2-литровая у вас машина или 2.4, надо ставить всегда вот такие резинки. Покажи еще раз нам. Вот, потому что эта втулка относительно 2-литровой, ранней, она является усиленной. То есть она более толстая, вот, и изнашивается, соответственно, она дольше. Значит, это самая вероятная причина всех ваших стуков и бряков. Значит, на втором месте после втулки при движении по пересеченной местности у нас идет рейка. Покажи нам, пожалуйста, как стоит рейка на этой машине. Это рулевой наконечник. Вот он. Рулевая тяга, соответственно. И вот там, покажи дальше, сам корпус рейки. Для простоты восприятия, вот мы ее принесли сюда вам, собственно, отдельно. Значит, с чем у нас бывают проблемы по рейке? Рулевые наконечники, то есть вот эта вот часть, ребят, она вечная. То есть очень-очень редко, даже прослабленный шар вот такой, он издает звуки. То есть здесь у Витара все хорошо. Значит, чаще у нас начинаются проблемы с рулевыми тягами. То есть разбирается шарнир, который здесь под пыльником, да, сейчас скрыт. И появляется легкий стучок. Но это еще полдела. То есть, вы меняете тогда просто рулевую тягу, и у вас наступает долгожданная тишина.
сожалению, на Гранд Витаре, еще раз покажи, как стоит рейка. Она стоит впереди, если провести вот такую линию вертикально, впереди всей подвески. То есть это первое, грубо говоря, на что передаются все удары. Поэтому рейка здесь недолговечная. То есть она может быть расположена на машине вот здесь, и может быть расположена вот там, ближе к моторному щиту, ну, на других автомобилях. И те рейки, которые стоят сзади, они, как правило, живут дольше. Значит, что у нас появляется? Значит, у нас появляется люфт. То есть, как правило, самой планки. Вот, разбиваются, соответственно, как бы сальники, которые закрывают рейку с двух сторон, то есть препятствуют истеканию из нее масла. И вы слышите звук. То есть бывает так, что, в общем-то, как бы выходит из строя само следящее устройство, то есть, ну, зацеп образуется. Бывает так, что набивает саму планку. С этим вы не сделаете ничего. То есть, если дело у вас связано не с, по большому счету, рулевой тягой, то единственным методом борьбы является замена рейки. То есть вы можете ее купить как неоригинальную, так, соответственно, и оригинальную. Значит, по поводу течи, так вскользь тоже пройдемся. При условии наличия в рейке люфта, то есть когда у вас идет стук и двигается непосредственно вал сам, ребят, менять сальники, как бы там ставить новые уплотнители, бесполезно. Потому что бы вы ни поставили, а Suzuki, кстати, сама не делает оригинальных запчастей для переборки рейки, то есть это все аналоговое, это в любом случае быстро потечет. То есть это у нас вторая причина стуков, очень-очень популярная. Значит, дальше мы отходим немножко от рулевого и делаем что? Покажи нам, пожалуйста, передний рычаг. У него есть три точки, которые могут создавать шумы. То есть первая — это шаровая опора. Вот она. Значит, здесь она выполнена в одном корпусе с рычагом. Отдельно она не меняется. Вторая точка — это передний сайлентблок, собственно, рычага. И третья точка, вот здесь он сейчас стоит не оригинальный, новый, по пожеланию владельца, опять же. Это третья точка. Значит, в норме, ребят, передний рычаг в оригинале поставляется только в сборе. То есть, грубо говоря, по задумке производителя, что бы ни случилось, то есть вышел у вас из строя задний сайлентблок переднего рычага, это самая распространенная причина. Закончилось ли у вас шаровое, вы меняете рычаг. Но, как видите, собственно, существуют варианты и с аналогами. Единственный момент заключается в чем? Вот покажи нам рычажок передний. Сейчас я речку уберу. Вот у нас сайлентблок, и по большому счету, ребят, вот такие вот надрывы, вот, это основная проблема этих автомобилей. Если вы ставите родные рычаги, на них вы проедете в районе сотки где-то, ну, 100 тысяч километров. Установка аналогов, ну, или неоригинальных рычагов уже как бы там 50-50, то есть как повезет. Ну, следует помнить о том, что как бы те сайлентблоки, которые вы будете ставить, то есть тоже они будут, ну, по сути, какого-то другого авто. Значит, это у нас вторая по распространенности причина. Значит, как бы дальше мы смотрим что. То есть бывает такая ситуация, покажи нам, пожалуйста, когда вырабатываются внутренние гранаты приводов. То есть вот эти вот части, как правая, так и левая. Но как выражен звук в этом случае? То есть это не мелкое вот такое вот телепание на кончиках, которое вы слышите, а в поворотах такие щелчки. Или по прямой при наборе скорости отдельные щелчки. То есть если это происходит, как правило, дело в ней. Значит, далее. На большинстве автомобилей стойка стабилизатора, кстати, выглядит она вот так. Новая, да, она длинная здесь, является расходником. На Витарах стоит этот элемент вот так, то есть, да, он крепится к амортизатору и крепится к стабилизатору. Вот, этот элемент достаточно долговечный. И чаще он меняется тогда, когда не удается открутить его от амортизатора. Но бывают случаи, то есть при эксплуатации по трудным покрытиям,
когда разбиваются шарниры, которые стоят вот здесь, вот, и вы таки все равно слышите отсюда звук. Есть еще две причины появления шумов. Покажи нам, пожалуйста, как вот на этом автомобиле у нас стоит стоечка. То есть, ну вот крепление на двух болтах к поворотному кулаку, соответственно, и крепление через чашку к элементу кузова, да? Значит, как это выглядит в разборе? То есть, вот у нас есть аналогичная стойка, с нее мы убрали пружину, вот, кстати, она. Да, и выглядит вот это так. Значит, какие здесь болячки бывают? Значит, парни, здесь все очень забавно. Значит, переходим, так сказать, к сложным случаям, да, то есть вот, сложные случаи, когда вот это все уже сделано, вы приезжаете на сервис, который не специализируется на Витарах, задаете вопрос, почему я отдал денег, а по-прежнему стучит, и человек говорит так, и погружается в свой богатый внутренний мир. Значит, что еще бывает на Витарах? Бывает так, что стучит сам шток амортизатора. Это происходит не часто, но звук достаточно редкий, и найти его тяжело. То есть надо знать, как его найти. Значит, второй момент, который здесь есть. Здесь не очень удачная конструкция верхней чашки. Ну, давай ее сейчас покажем, Кирилл. То есть, как бы в норме у нас это выглядит как? Вот так вот эти два элемента стыкуются. И для того, чтобы это работало, между ними находится что? Между ними, друзья мои, находится вот этот вот элемент, который является, по сути, подшипником. Как видите, он не металлический. Он выполнен из пластика. То есть, ну, вы понимаете, да, что пластиковая деталь, Кирилл Андреевич, покажи нам пластиковую деталь, которая устанавливается, ну, по большому счету, как бы вот сюда, на это место, является недолговечной. Значит, что у вас происходит в том случае, когда она разрушается? Идет как раз тот самый мерзкий такой мелкий стучок, который совершенно невозможно поймать. Потому что оценить состояние вот этого подшипника вы не можете, не разобрав стойку. То есть, когда вы приезжаете на обычный сервис, где люди не понимают специфики этой машины, у вас вот здесь все хорошо. То есть, вы раз за разом платите денег за диагностику, отдаете их разным людям, и у вас по-прежнему все хорошо. Ну, стук есть. Вот. Есть здесь как бы еще одна интересная вещь, такая уж совсем редкая. Прям сегодня у нас это день секретов, да? Значит, есть у нас здесь передний мостик. Вот он, да? Сейчас дай-ка я возьму отверточку. То есть вот у нас передний мостик. Вот. О-о-о. Значит, и, соответственно, на переднем мостике есть кронштейн. Вот покажи как-нибудь сбоку, вот отсюда. Вот сюда подойди ко мне. Подойди сюда. Вот, есть у нас, соответственно, вот кронштейн. Вот один видно, легко видно, но есть еще и другой, то есть тот, который большой. В этих кронштейнах, друзья мои, есть сайлентблоки. Значит, то есть, соответственно, частенько бывает как? Вы трогаетесь с места, и у вас идет удар, такой дых, короткий, разовый. Вот очень-очень редко, не могу сказать, что часто, дело бывает, собственно, вот в этих вот сайлентблоках. Ну, я не говорю, как бы тут можно распространяться дальше, еще говорить про опоры двигателей, про вибрацию, но это, в общем, уже имеет отношение, в принципе, так как и кронштейны моста, к трансмиссии. Ну, косвенно тоже упомянем. И я думаю, что, в общем-то, после вот этого вот обзора, ребят, тему шумов в передней ходовой Grand Vitara кузова GB можно считать закрытой. То есть, если вам была полезна эта информация, ставьте, пожалуйста, лайки, нам будет приятно. Подписывайтесь на наш канал и на нашу группу ВКонтакте, ссылочка внизу. Ну и, собственно, с вами был Илья и клубный сервис. Спасибо за просмотр. До свидания. Удачи вам.